Я помню чудное мгновение. Передо мной явились ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлении о грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты, звучал недолго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бой порыв мятежный, рассеял прежние мечты. Я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточения тянулись те ходные мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. Души настало пробуждение, и вот общатья вылезли ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в упоении, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь.